Шеновирі наймодніших подій Миви на СК Олімпійському, але сьогодні тут футболу не буде. Тут править її величність мода. Художниця Зінаїда Ліхачова влаштовує арт-перформанс «Серце Берези». Можешь пригадать место, где пришла тебе идея сделать в Украине то, что відбувається во всем світі В Милане, в Нью-Йорке, в Париже и теперь в Украине. А, скажу так, наверное, первая идея ко мне пришла, когда я начала ездить на неделю моды, и я посмотрела на то, как это сделано за рубежом, то, какие гости туда приходят, то, какая программа мероприятия. И я поняла, что, конечно, нам такого не хватает. Нам не хватает такого события, куда бы приезжали все эти международные гости, которые впоследствии стали моими друзьями. Мне просто некуда их было пригласить. И я понимала, что нам нужно настоящее событие, модное, куда бы они все могли приехать. И сейчас, когда вот уже получается третье мероприятие, раньше оно называлось Key Fashion Days, теперь Mercedes One's Fashion Week. Киев. А сейчас, когда я говорю «поехали в Киев», мне уже никто не спрашивает, а что, 10 часов лететь из Европы? Они уже все знают, что лететь 3 часа, что Киев – это недалеко, что там есть вот такая неделя моды, наш проект. Потому что, конечно, когда я путешествую, я всех задалбливаю тем, что а поехали в Киев. Ваша акция набора международного характера и отвечает мне безпосередньо, потому что показ британского дизайнера. А каким чином ты его в Украину Запросила, зацікавила Чем самым? Сказала еще у нас на красовищности дівчата. На самом деле, Жан-Пьер Браганза, я вам открою небольшой секрет. Он очень хороший друг Зинаиды Лихачевой. И когда мы формировали программу, Зинаида говорит, вот у меня есть друг, он прекрасный дизайнер, он бы хотел приехать в Киев. И мне кажется, что ваша площадка это наилучшая для того, чтобы он показал свою коллекцию. Ты здогадалась, что Вин хороший друг Зинаиды Лихачевой. Сегодня она нам показала свой арт-перформанс. Да, главный Яку она кажется, что мы женки втратили свою одиночность, И вот сердце Взагалі, як бачу сердце, Я понимаю, что это такое метафорическое, конечно же, название, и для нее важно просто показать любовь. А любовь, она живет во всем, и почему бы не искать ее в живых существах и в деревьях. Ты бачишь в перформанс от Динаида Лихачева? Я пытаюсь посмотреть. Здесь очень сложно как-то пробиться, но какие-то, ну, по пару, пару моделей я видел. Ну, вот ее сегодняшний арт-перформанс «Серце Березы», она намагается, ну, как бы, изменить нас, чтобы мы расстанули, стали более женочими, потому что мы это втрачаем, эту Ну, я могу поддержать ее только в том, что, конечно же, наши девушки стали более самостоятельны. Есть такие мужчины, которые, к сожалению, сейчас полагаются больше на женщин, и вот, наверное, только из-за этого делают выводы о том, что наши девушки потеряли женственность. Ничего подобного я ну, подтверждать не буду, потому что я абсолютно не согласен с этим. Я в том, что как бы в современном обществе сложилось так, что сейчас уже нет такого понятия сильный-слабый пол, да, как было раньше, допустим. И это связано с тем, что появилось большое количество женских организаций и группировок, так сказать, там эти всякие феминистские, да, которые э, провоцируют женский мозг в современном обществе э, становиться более сильным полом, чем мужчины. Поэтому женщины непроизвольно подражают мужскому полу, в частности, в стиле одежды. Зинаида Лихачева запросила нас на фэшн перформанс. У нас даже женственность, яку мы втрачаем. Ты с этим погоджуешься? Ну, на самом деле, да, я думаю, что работающая женщина всегда, как вы бы, знаете, вот есть повод поговорить о феминизме, о том, что феминизм берет свое. Назва проекта это «Сердце Березы». Вот если так э, пофилософствует, как ты себе это уявляешь? Ассоциации не, не очень, как бы, оптимистичны, потому что берет высок» – это, как бы, какие-то вот кто-то когда-то плачет. Какая-то вот есть элемент грусти, момент какой-то чего-то упущенных каких-то, наверное, возможностей. Поэтому я думаю, что с не зря выбрала именно это как бы, ну, в общем, наверное, символом своей сегодняшней коллекции. Наверное, скорее всего, это скорее грустные ассоциации, нежели положительные. Илья, вот это вопрос для вас двух, кто интереснее мне объяснит образно, как может выглядеть сердце у березы. Вы знаете, вот когда береза раздваивается, вот у них появляются такие э, сучки, да? Да. То там вот, если сильно присмотреться, между э, этими раздваиваниями, такие очень такие очень деликатные есть моменты, которые надо присмотреться, они очень что-то напоминают. Вот це вот именно, на нем не точка бі'зи. Власне називається серце берези, і меседж вона сказала в тому, що ми, дівчата, жінки, втратили свою жіночність. Ти з цим погоджуєшся і що з цим робити? Який є рецепт відновити жіночність? нашу? Вот кошечки є з разних пород. Да? Для мене вот, Девушки, они тоже все разные. И навряд ли можно сказать, что кто-то что-то потерял. Наоборот, мне кажется, с каждым годом женская порода приобретает и усовершенствует все более, больше и больше новых навыков. И это хорошо. что, ж с украинскими дизайном Чиновцы что, ты одек украинских дизайнеров? Чинадеш превагу, что световым с проверенным брендом. А, ну, конечно же, в гардеробе превышает количество мировых брендов, но есть вещи и украинских дизайн Так что не секрет. А, Лилия Пустовит, а, Лилия Литковская. А, Це головні дві лілі. Я думаю, що в принципі це вже є показник того, що українську моду ти любиш. А сьогодні твій лук, якщо не секрет. Платьє Селін і сапаків прайне. Вот. Тебе сьогодні, ну і взагалі протягом цього тижня так розумію, буде особлива місія. Ты безпосередньо отвечаешь и за кастинг девчата, я берут участие в показы. Расскажи. Это была просто спонтанная идея. Я приехала как раз, получилось так, что я приехала к... и попала на кастинг. Вот. Но я думаю, что просто ребятам было интересно мое видение, да, того, как должна выглядеть девочка, модель, тем более, что украинская, поскольку я считаю, что это должно быть не просто именно модельное лицо, да, а. а... Что-то больше наше украинское, славянское, да, во внешности. Для меня, мне кажется, это очень важно, чтобы нас представляли именно подобного рода девочки. Первая ласка, как ты думаешь, в чем твой феномен там, в Европе? За что тебя любят? А, я думаю, что это просто течение обстоятельств. Мне кажется, немножко сложнее. Это просто то, как агентство подает девочку, да. В какие-то моменты мне просто повезло. Я познакомилась с какими-то дизайнерами, с какими-то стилистами, которым, которым я понравилась. И благодаря этому была востребована. Вот, какие-то зйомки. Ну тость э, да я думаю, що за меня любити за какой-то мой опит, який да, іменна э, модельний опит. Щоб ми не дискутували сьогодні з нашими вітчизняними модниками, я зробила головний висновок: що жінки, ми повинні залишатись по модному жіночними. Ну а чоловіки, ви маєте залишатися мужніми. Як пам'ятаєте, мода змінюється, стиль залишається. А Ukrainian fashion – це ваш стиль.